Добрый день, Украина! С вами владычица изумруда Светлана Кашель. Я прошла длинный жизненный путь. Я знаю, что такое настоящая любовь. Я влюбила в своей жизни горячо и жарко Майкла Джексона. И эта любовь никогда меня не разочаровала и не угаснет до конца моей жизни. Сегодня я прочитаю вам три стихотворения про Майкла Джексона. Первое стихотворение Майкл Джексон на улице Дюма. А я на улице Дюма возьму и всех сведу с ума, и пусть помогут мне века, будет любовь моя река. Ах, река, река, река вольная, а любовь моя Волга полная. По воде иду, чуть касаясь волн, я тебя люблю, ненаглядный мой. Я к тебе прорвусь через океан, Богу поклонюсь, закручу роман. Ты летишь, звучишь в невесомости, Подарю тебе я дух вольности, а любовь моя, Волга полная, освещать будет эра новая. Звезды подарю, их сниму с небес, домом станет нам в тайге русский лес. Первая тебя в вечность увела, пусть поймет меня вся вселенная. Никому теперь меня не догнать. Будут тёлки выть, а я буду ржать. Как дальше жить, куда мне плыть, и с кем мне быть или не быть? Джексон, я лечу в невесомости. Господи, прости за дух вольности, а любовь моя, Волга полная. Я пройду пороги святого Днепра, пусть вода Днепра осветит меня, и я однажды встречу Майкла Джексона. Ну и, конечно, любовь не обошлась без признания в любви. И сегодня я вам расскажу, как я признавалась в любви Майклу Джексону. Стихотворение называется «Шквал». Я громом гряну среди дня, явлюся облаком во мгле, 100 000 ярких звезд зажгу наперекор судьбе. Я только дух переведу, брошусь в объятия к тебе, и невозможное случится в этом мире на земле. Ты только трезво все пойми, ты только голос не сорви, ты только к черту не пошли. Гори, звезда моя, гори, достала, знаю, но прости. Ты только голос не сорви, ты только музыку твори, за боли беды всех прости. Ты же мужчина, черт возьми, ты меня насмерть испугал. Гремел скандал, а дикий шквал, казалось, точно ты пропал. Процесс судебный предстоял, черт конец света предрекал, дьявол судьбой твоей играл, но ты на троне устоял, был крепче стали пьедестал. Метаюсь облаком во мгле, спешу ручьем воды к тебе. Быть может, жажду утолив, ты облегчишь страданья мне. Я не могу тебя понять, я не могу тебя обнять, но разреши мне ради Бога, я люблю тебя сказать. Ну, это второе стихотворение, признание в любви Майклу Джексону. Ну и, конечно, мое выступление не может обойтись без короны Майкла Джексона. Легендарная корона Майкла Джексона. Ковбой! Майкл, ты бой! Нет, ты ковбой! Пойду на край света рядом с тобой. Солнце и зной над головой. Собью я сомбреро нежной рукой. В прериях вой, ты мой ковбой. В вечность летим рядом с тобой. Гол, как сокол, рок шел за мной.
Ветер рванул вслед за тобой, Майкл ковбой, солнце рукой, возьму и нести буду над головой. Гром будет мой, молния стой, будет купать дождь золотой. Майкл ковбой, крепкой рукой схвачу и держать буду прибой. Жизнь ураган рядом с тобой, искры метать буду ногой. В пустыне пески поют от тоски, буду твоей песней любви. Испопелять будет нас зной, его окроплю водою святой. Звезды сниму, лед растоплю, ночью на месяце звезды зажгу. Пусть озарит путь звездопад, пусть будет ливень, пусть будет град. Тебя я толкнула первым в экспресс, будешь теперь ты ковбоя и Рекс. В джунгли первым войдешь, второй я покорю, твердо я по земле за тобою пройду. Солнце и зной над головой, только вперед, враг будь слепой. Долго я, Майкл, к выводу шла. Майкл, прости, полюбила тебя. Вот это рок, вот это джаз. Не то, что в бровь, да прямо в глаз. Ну, такие стихи прочитала вам владычица изумрудов Светлана Кашель.